Здравствуйте, дорогие читатели! Сегодня у нас с вами необычная беседа, она будет проходить на главном катке нашей страны, на Красной площади. День зимних видов спорта – один из самых новых праздничных календарей в России. Впервые его отметили в 2015 году. Его история напрямую связана с зимней Олимпиадой в 2015 году в нашей стране. После нее все мальчишки сразу захотели стать хоккеистами, а девчонки хотели заниматься фигурным катанием. Давайте с вами достанем наши коньки, санки, лыжи, возьмем всю семью и вспомним, как можно весело и с пользой проводить время вместе. Личным примером вам это показывает коллектив библиотеки Заречья. А если вы хотите узнать больше о видах спорта, которыми можно заниматься зимой, то приходите к нам в библиотеку. До свидания.